Ну, в общем, как-то вот так. Подъехали, оставляем маму тут сутками. А мы едем дальше в Сороках. А завтра утром на Беларусь. В Сороках там нас барашек ждет, жарят уже. Потому что мы припозднились чуть-чуть. Сказал, чтобы без нас уже начали жарить, мы придем кушать. Жарим барашка. Что ты ждешь? Жарим барашка. Сами знают, когда придут. Да? Что это? Или барана. Не знаю, что это. Опять в Сороках. Вот там крепость. Это крыша магазина бывшего. Блин, где крепость? А, вот крепость. А, не видно, наверное. Из-за дерева. Вот она. Вот видно. Вот река Днестр. С той стороны Украина. Добро. Яна, давай на свое место, я тебя там сижу. Вот орехи собрали чуть-чуть. Вот Яна, они, давай. орешники. Все. На этом вот по бокам дороги орешники. Там какой-то сад. Ну что ж, друзья, на этом поездка в Молдову заканчивается. Нам осталось еще километров 15-20 до таможни. И едем домой.